Велимира сама научилась качаться на качели. Сегодня прошел большой дождь, ливень. Во дворе лужи. Велимира одела сапожки, ходит по лужам, меряет глубину. Делает пузыри в луже. Ей это очень нравится. Доча, тебе нравится ходить по лужам? Да. Здорово? И бегать. И бегать. Да. Молодец. Это весело, да? Да. Да. И там уже еще лужа есть. Там не глубоко еще. Как раз в твоих сапожках можно ходить по этой глубине, да? Да. Поэтому